Я противоположного пола. О боже, это пугающе. О, я знаю, что хочу сделать. Это весело. Да, меняем пол. О боже, я выгляжу как мой брат. Мы должны вставить сюда фото моего брата. Ладно. Мне нравится, как я выгляжу. Он выглядит как пенсионер. Привет, Рассел, ты работаешь с финансами? Мой муж здесь. Он хочет увидеть, как я выгляжу в образе мужчины. Посмотри, это сумасшествие. Знаменитость мой двойник. Да, я знала это. Это легко. Кстати, я мечтал об этом. Я мечтал быть похожим на него. Извини, что очерняю твое имя, Генри Кевилл. Нет. Что? Не, ну он классный, но нет. Я больше похож на Брэда Питта или кого-то типа него. Без обид, Дэйв. Это принц Чарминг. Да. Это я. Это не мой двойник. Это я. Окей, это тоже я, но если бы моя мама встречалась с совершенно другим человеком из какой-то другой страны. Это даже немного пугающе. Я со светлыми волосами. О, посмотрите на это. Я выгляжу как звезда кей-попа. Боже. Нет, я так никогда не сделаю. Это дорого стоит. Это как те волосы из оригинальной пробной серии Игры Престолов, которую никто не видел. Оу, это круто. Я выгляжу словно я главный певец из какой-нибудь группы или барабанщик, но я определенно точно в группе. Очень популярной группе. Я ношу узкие джинсы. Я через 30 лет. Ладно, может быть, мне нужно чуть больше пользоваться этим кремом, но это хорошо, что-то типа предупреждения. Я что, сменил расу? Что произошло? 30 лет? 30 лет? Это как 60 лет. Он выглядит так, словно подошел к бару и говорит: «Привет, ты знаешь, я был в том сериале «Игра престолов». Не знаю, слышала ли ты о нем?» Вау, окей. По крайней мере, меня все еще приглашают на премии. Можешь ли ты объяснить значение данного популярного слова? Эй, Стэн. Это значит: «Эй, ты выглядишь круто, Стэн». Все, что приходит мне на ум, это Себастьян Стэн. Это все. Значение следующий супергерой после Капитана Америки. Баки? Это что-то между стоящим и сидящим. Да, я знаю, что такое Стэн. Стэн значит, что ты фантазируешь об отношениях с каким-то человеком. Может быть, это отсылка к песне Эминема? Крутая песня. Ладно, я большая фанатка Себастьяна Стэна, и я Стэн. Это так работает?